всем день. Меня зовут Сыкмыстр Василий Викторович. У нас ряд лекций. Лекция первая называется «Сущность и значение моделирования бизнес-процесса». На слайде кафедры выложены часть видеолекций с прошлого года. Итак, экскурс в историю. Для достижения цели совершенно не обязательно Учить экономику и вообще в ней разбираться. Буддисты вообще говорят, что все пути правильные. То есть, для достижения той, той же цели есть масса путей. И вы видите массу примеров, когда люди даже не учились на экономист, но добиваются больших коммерческих успехов. Но зачем же нужна экономика? Экономика, знание экономики в первую очередь позволяет определить наименее затратный путь достижения цели. И чем больше у нас участников в процессе работы, то моделирование или теоретическое знание основ, как работать, позволяет сократить издержки. Теперь, как и в экономическом анализе работа экономиста состоит, зависит от того качества его работы, насколько большим инструментарием он обладает. Пример, если у вас есть ряд задач забить гвоздь, пожарить яичницу либо погладить рубашку, а вы выучили только один инструмент утюг, то, соответственно, все задачи вы будете пытаться делать только с помощью тех инструментов, которых вы вообще умеете. Если вы знаете больше инструментов, вы можете подобрать наиболее удобный для исполнения инструмент. Так же самое, как в анализе, так и в любой деятельности. Знание специфики позволит вам облегчить ваши усилия, то есть сэкономить время, деньги, либо какие-то виды ресурсов. Что такое моделирование? Когда говорим слово модель, у всех возникает разная ассоциация. То есть это может быть модель, как люди, которые представляют какую-то одежду, рядом он модель, надеюсь, солнечной системы. Тут модель это уменьшенная копия вертолетика. И он модель управления инновационным процессом. Что такое вообще модель? Модель – это искусственный объект, который представляет собой образ или отображение системы и ее компонентов. Зачем применяется моделирование? Когда, во-первых, либо сложно, либо невозможно работать непосредственно или дорого с объектом. К примеру, построение модели самолетика или самолета и потом обработки в аэродинамической трубе позволяет экономить затраты на разработку наиболее эффективного корпуса. В современной мире моделирование пошло еще дальше, пошло на компьютерное моделирование. То есть объект даже не строится, строится его компьютерная модель. И опять-таки аэродинамическая труба ⁇ это тоже компьютерная модель. И определяется поведение этого объекта. И уже по поведению этого объекта идет суждение о нормальном образе этого или что послужило образом. К примеру, ядерные взрывы сейчас не проводятся. Почему? Потому что компьютерные мощности востока развились, что просчитывают движение всех отдельных атомов на суперкомпьютер. То есть моделирование в данном случае позволило сократить не только экономический, не затраты, но экологический урон и политический от проведения натуральных испытаний. Зачем нужно моделирование? Моделирование нужно для того, потому что в первую очередь об одной и той же проблеме все люди думают по-разному. То есть если два человека видят русалку, один видит... Не женщина, а другой видит не рыбу. Поэтому вы сюда можете смотреть еще что-нибудь Итак, какие же бывают виды моделирования? Виды моделирования бывают математическое, вербальное и графическое. Что такое математическое? Это использование математических обозначений для установления зависимости. Либо процесс построения называется формализацией, то есть описание какой-то модели с помощью математических символов. Ну, к примеру, вот модель из линейного программирования. Есть функция цели, есть набор ограничений. То есть какой-то процесс описывается с помощью математических символов. К примеру, если x это Объем производства какого-то вида продукции. 60, 70, 120 и 130 это прибыль за единицу маржинальная. То максимизация прибыли получается. Целью модели является получить оптимальный объем производства. Теперь, пример у нас есть заказ, значит, потребление на собственные нужды. То есть вы должны один обязательно x1 для себя произвести, 2, 12, x2, 3, 2, x3. А x4 нам всего нужно на ровно 3. То есть это ограничение нижнее. Это у нас фиксировано. А верхнее ограничение это по ресурсам. У нас могут быть ограниченные ресурсы. Какие? Время, люди, деньги, какие-то материальные ресурсы у нас есть, к примеру, 40 единиц какого-то ресурса, мы одну единицу можем потратить в производство X1, две на X2, три на X3 и четыре на X4, но всего у нас 40 единиц, мы больше потратить не можем. То есть, в конце концов, подбирается решение модели, получается такой результат, при котором прибыль общая у нас будет максимальна вербальная модель. Это словесное описание какого-то вида процесса. Ну, к примеру, вспоминая Руслан и Людмила, лукоморье. Представляю. Если мы говорим, лукоморье, дуб зеленый, золотая цепь на дубе -дум. Смысл стоит в том, что мы описываем какую-то модель словами, рассказываем другому человеку, а он воссоздает картину. И графическая модель, которая нас больше интересует. Почему? Потому что еще древняя китайская мудрость гласит, что один рисунок стоит тысячи слов. То есть, если мы нарисуем какую-то схему действий, или что надо сделать, то это будет гораздо эффективнее, чем что раз рассказывал. Итак, Графическая модель это отображение модели с помощью графических каких-то символов. Если математическая, с помощью математических цифр и обозначений греческих и английских символов или латынских, то здесь с помощью каких-то изображений. Ну, к примеру. К примеру, все та же самая процесс управления портфелем инновационных проектов разбивается на ряд стадий. Ну, по инновации мы уже учили, поэтому вот, два раза. Поэтому в процессе это будет. Есть, начинается с рождения идеи, потом проведение исследований, потом параллельно вот эти разработка продукта и рыночное тестирование, либо параллельно оптимизация существующей модели и разработка того процесса. И потом уже идет внедрение продукта на рынок каждый из этих частей мы можем детализировать. Моделирование экономических систем и процессов на предприятии это название нашей дисциплины. То есть нас интересуют какие-то системы. Система это набор элементов, но не просто набор элементов, а набор взаимосвязанных элементов. А взаимосвязаны они не просто так, а с какой-то целью, в частности, для того, чтобы повысить эффективность общей работы. Экономическая система является разновидностью систем любых, то есть, опять-таки, взаимосвязаны отдельные элементы люди, какие-то материальные объекты с целью какой-то общей деятельности. То есть, вы уже должны были еще проходить давно, на микроэкономике или на эконом теории. Зачем создаются предприятия? Чтобы повысить эффективность общей деятельности. Зачем работает предприятие? Основная цель работы предприятия это получение прибыли. И оптимально работающее предприятие это предприятие, такое, у которого все элементы работают на достижение конечной цели предприятия. А теперь любимый мой вопрос в этом плане. А зачем предприятию нужна прибыль? Чтобы развиваться дальше. Развились дальше, зачем? Чтобы получить больше прибыли. Вопрос, зачем больше прибыли? Чтобы еще развиться, получить еще больше прибыли. Каждый член фирмы получает заработную плату. Именно работники, которые работают на предприятии, они получают за свой труд заработную плату, владелец предприятия, зарплату не получает, если он не прописан как-то отдельно, а доход он получает от дохода предприятия. Он вложил деньги, прибыль является его доходом. Так, прибыль необходима для собственника, собственно, там, что он с ней делать будет, это его проблема. Расширение деятельности, опять-таки, правильно сказали, чтобы получить больше прибыли, опять зачем собственник. И техника технологического перевооружения, опять-таки, для достижения предыдущих целей. Но, в конце концов, у нас техника технологического переоснащения и расширение своей деятельности все направлены на одну главную цель – получение прибыли. И ее максимизация. Зачем же занимается экономист предприятия? Он должен максимизировать свою прибыль. Ну, не свое предприятие. И основное направление. То есть, что такое эффективность. Повышать эффективность работы предприятия. Эффективность это у нас соотношение результата к затратам на его получение. К примеру, рентабельность числители прибыль, знаменателя сколько денег пошло на получение этой прибыли. Ну, там и правда 15 видов, если не больше рентабельности. Мы в общем виде. Рентабельность 20% говорит о том, что с каждой вложенной гривны мы получаем сверху назад 20 копеек. У нас, когда идет деление, мы получаем, сколько числителя приходится на единицу знаменателя. В данном случае сколько результата приходится на единицу затрат. Повышать эффективность можно двумя способами. Либо увеличивать результат на те же самые затраты, либо уменьшать затраты для получения того же самого результата. К примеру, был случай, что они студентов студента выпасть, выкопать готова. Ну и предложили сколько-то денег. Студенты подумали, подумали, побежали в сосед... на соседнюю стройку, договорились с работником эскаватора, и он им за часть этой суммы готован вырос. Пришли к нанимателю, говорят, все, работа готова. Он приходит по факту, работа есть. Результат тот же самый, затраты у людей гораздо меньше на какой-то из фирм Днепропетровской висела табличка с надписью «Мы вас обслужим быстро, недорого и качественно». И подпись маленькая. Выберите любые два пункта. То есть невозможно достичь оптимизации сразу по всем направлениям. Если вы максимизируете прибыль, то при сфиксированной себестоимости. Если минимизируете себестоимость, то при заданной прибыли. Итак, Одним из инструментов повышения экономической эффективности является моделирование. Моделирование может использоваться как для всего предприятия, так и для отдельных процессов на нем. К примеру, модель производства продукции вида А, или модель производства продукции вида Б, или модель обслуживания производства. Зачем это делается? Для выявления резервов, где что можно сэкономить. Мы сначала описываем, что у нас есть на предприятии, как что происходит, а потом смотрим, что происходит неправильно. Цель моделирования. Первое. Поиск резервов для повышения эффективности предприятия. Опять с целью повышения эффективности. Управление развитием предприятия. Зная, как работает предприятие, можно осмотреть, как оно должно работать лучше. То есть можно увидеть, где можно что-то оптимизировать. И достижение одинакового представления о работе у всех участников. К примеру, приходит новый человек на предприятие. Ну, возьмем экономиста. Он еще не знает, как работает предприятие. Даже если человек знает хорошо теорию, ему надо знать технологию именно производства. Это знать специфику, чтобы работать лучше. Что происходит на предприятии. Итак, к примеру, наняли нового экономиста, и он говорит, а что же мы, чем занимается предприятие? И вот у нас есть коммерческий директор, есть бухгалтер, и есть Менеджер по сбыту и по материально-техническому снабжению. Итак, что может сказать коммерческий директор? Чем занимается предприятие? Вот мы продаем такую-то вид, виды продукции таким-то покупателям. И сколько это зарабатывает? Хорошо, бухгалтер говорит, Ой, мы тратим, у нас энергозатратное производство, мы там больше энергии тратим, то есть рассказать все по затратам по менеджер по материально-техническому снабжению рассказывает, ну мы покупаем такие-то, такие-то виды продукции и потом что-то из них производим. У каждого человека в зависимости от его работы разная вид на общую картину. В результате, если появляется новый или надо оптимизировать процесс, либо кому-то еще объяснить, должна быть общая модель, чтобы все ее одинаково понимали. Либо бывают проблемы, когда под одними и теми же терминами разные люди понимают разные вещи. Ну, сайт кафедры КЕПДПЮА. -E Там в выкладачах возле меня есть переход на ссылочку, где я выкладываю материалы.